Я брел однажды по пустыне, в трусах с бутылкою мартини. Вокруг шикарный внешний вид, песок и куча пирамид. И тут вдруг раз, и вот смотрите, передо мною Нефертити. Я думал, это в мираже богиня, блядь, и в неглиже. Но и схватил ее за руку и охерел, живая, сука. Eins, zwei, 50-50, я песок и Нефертити. Eins, zwei, 50-50.